Итак, жалоба состоит в том, что котел издает неприятный звук в виде визжания или свиста или гула. Ну вот причина. Вот. В какой-то момент мы ловим трехходовой клапан на вот этом звуке. Вот этот звук. То есть вот этот звук создавал трехходовой клапан. Сейчас мы разберем трехходовой клапан и посмотрим, какие процессы приводят к этому звуку. Трехходовой кран снят. Мы докопались до причины. Ею оказался запорный клапан трехходового крана, у которого вот таким образом разболталась резинка. Разболталась. Она потеряла свои свойства, расширилась и свободно ходит с большим зазором и создает, соответственно, вот такой звук. Что мы сейчас сделаем? Это вот хорошо видно, да? Мы сейчас возьмем резинку поменьше, поплотнее и поставим на место старой расширенной. Включим и попробуем. Включаем. Температуру мы ставим на всю. На реакцию. Вот он выходит в максимальную мощность. Никаких нештатных ситуаций я не вижу. Вентилятор работает ровно. Пламя тоже правильно. Все в нужных режимах.